кашлять и все дела. И я сразу вспомнила про лайфхак, которым только Юлю я могла вылечить от кашля, потому что когда она была маленькая, она так болела. В общем, едете на базар, на рынок и покупаете черную редьку. Вот черная редька так выглядит. Отрезаете у нее этот хвостик и внутри вычищаем все вот так вот внутренности. И теперь это нужно наполнить медом. Редьку наполняем медом, и этот мед растает в ней, ну вот, и перемешать с соком редьки за 6 часов. И будет великолепное просто лекарство от кашля. Вот оно наравне с антибиотиками работает. Наполняем вот так вот медом редьку. Какая-то трава. Так. И все. И оставляем ее. Мед растает за 4-6 часов, и будет готов этот сироп. Принимать по 1 столу.